Всем привет! С вами канал LPS Настя. И сегодня я сниму видео только для канала LPS Кейт Свитл. Прости, что я неправильно произнесла. И э, насчет фортуны. если с ней хотела бы поговорить. Я сегодня покажу моего любимого пэта. И вот мой любимый пэт. Да, это та же собачка. Я не знаю, почему она мне так нравится, но она подходит и к роли и мальчика, и девочки. Если снять, конечно, украшения. Он очень красивый. Или она очень красивая. Сейчас, например, сниму украшение и покажу вам, как будет это похоже на мальчика или нет. Я не знаю. Ну, немножечко похоже, так как мало ресничек, наверное. Так что вот, я его сейчас опишу подробно, а ты убери украшение. Так вот, он мне нравится лишь потому, хотя не потому. Он очень красивый. Это, кстати, из новой коллекции, у кого снимается голова. Ну, ты знаешь, что такой же самый. Он как бы, не знаю, yeah, можно вставить ему сюда украшение или ей. И сюда, и на голову, что хочешь. На голову именно для, и для нее или для него поставлена именно блин, сейчас. Поставлено именно украшение вот это для него. Эту кошку я покрасила, так как немного испачкала ее, она Вот, вот этого персика я очень берегу. Он, во-первых, белый, белоснежный весь, его очень надо с ним быть аккуратным. Я, я не ну я не знаю даже как сказать, он мне очень нравится, безумно, он очень красивый, такой как, он, конечно, из мультика, да, Little Spat Sp Shop, я не знаю почему, но я купила э, эту коллекцию лишь потому, что вот этот песик мне очень понравился, а с этим песиком шли еще три пэта, я не буду сейчас о них говорить, и это кошка одна из этой коллекции. Да. И он мне очень безумно нравится. Прости клип я не сняла. Я не знаю. Я боюсь, что я что-то напортачиваю. И просто у меня не получится ничего. Ну так вот, вот мой любимый пэт. Классный очень. Я его берегу. Как ты видишь, он чистенький. Я его мою правда у меня немного образовалась ржавчина я ее снова. но мне он безумно нравится ему здесь платье летные и вообще он весь суперский ну думаю на этом все что ему еще сказать кстати у него глаза очень такие отсвечиваются как лаковые но я не красила лаком да. ну думаю на этом все спасибо что ты обратила внимание Fica.